Кашель у нас, кстати, тоже в фазе восстановления, если он длится недолго. Если это сухой кашель, который длится месяц, там 2-3, это уже именно симптом, с которым нужно работать. У меня, кстати, есть кейс, когда ко мне обратилась женщина, у ее ребенка был кашель 3 года. 3 года сухой, постоянный кашель. Мы с ней поработали одну сессию, и кашель прошел. Да, то есть представляете, какая разница в качестве жизни.